Всем привет! Вот поломался такой фен. Сейчас я назову его название. Так, вот его название. Не знаю, может быть название его Солао или Солак. Наверное, Солак. Солак 2200 Pro. Это, наверное, модель такая. Ну и что с ним? Ну, не работал, короче. В чем была причина? Она была причина очевидная. Сразу видно было, что был поврежден трос вот в этом месте. Не буду свою волосатую руку туда выставлять на показ. Ну, в связи с тем, что тут частые перегибы, держишь ее в руке правой и крутишь вокруг головы. Конечно, тут от длительной работы и частого перегибания, конечно, хорошо, что хоть током не лупанул пользователя этим феном. Ну, а так проблем не было. Начал я разбирать его. Ну, мне надо было освободить провод, чтобы его реставрировать. Ну, для этого нужно было, я снял эту крышечку, вот, эту крышечку с такой фигурным рисунком. Там под ним был болтик. Вот. Ну, видишь, что я время самого ремонта не показывал, потому что там не хватало и нервов, и терпения. Но меня хватило. Я его разобрал. Тут один болтик вот в этом районе. И вот еще один болтик. Но этот болтик используется для полной разборки. Но все равно я крышечку снял. Пришлось сделать дырочку, чтобы вытащить. Ну, в общем, эстетичность фена стала плохая, но вот. В общем, я раздвинул эти две половинки, вытащил эту черную штучку, спаял там два поврежденных провода, и чтобы в дальнейшем исключить повреждения после перегибов, здесь я трубочку пластиковую вставил, а перед этим спаял там провода, не скручивал, а спаял для надежности. Вот. А сами проводочки поместил тоже в такую пластиковую трубку из-под капельницы, для того, чтобы увеличить долговечность. Ну и потом изолентой все смотал. Вот это тут, конечно, не эстетично. Вот. Но я думаю, продержится. И сделал. И собрал назад. Все собрал назад. И начинаю испытывать. Где тут у нас розетка? А, нет, тут розетки заняты. Вот розетка. Короче, работает. Вот такая вот история с этим феном. Фен, можно сказать, отремонтировали, восстановили. Всем пока. Какую тут кнопку нажать?